자, 멋진 도시 모스크바에 초대를 해주셔서 너무 감사합니다. Спасибо большое, что пригласили меня в Москву. 제가 유럽을 처음 와보는데 첫 번째 유럽의 나라가 바로 모스크바가 됐습니다. Так получилось, что я еще не был в Европе, и вот первая возможность — это именно приехать в Москву. 네, 지금 사진은 러시아의 어린 친구들이 저를 그려준 사진인데요. 굉장히 마음에 듭니다. Да, это картинка, которую для меня нарисовали мои маленькие ученики, и мне очень она лично нравится. 예, 제 여자친구가 정성스럽게 찍어준 사진인데요. 여자친구가 찍어준 사진보다도 더 매력적인 것 같습니다. Да, и, соответственно, рядом фотография меня, которую сделала моя девушка. Да. Мистер Че. Дело в том, что это работы нашей детской дизайн-школы «Шум», и один из уроков был посвящен как раз гостям фестиваля. Мы показывали с девочками нашими портреты наших гостей, их работы, и дети из Аракала сделали портреты всех гостей. Только один попросил не размещать свой портрет, и они там вот висят при входе, и господин Че, он выбрал эту картинку и даже сделал ее своей аватаркой в Фейсбуке. 오늘 제가 말씀드리고 싶은 주제는 Back to the Origin이라는 주제입니다. Я бы хотела провести свое выступление под темой «Обратно к истокам». 지금은 평면적인 컴퓨터로 작업을 하는 그래픽 디자이너이지만 그 그래픽 디자이너들이 과연 어떠한 태도를 갖고 작업을 해야 되는지에 대해서 제 경험을 예를 삼아서 발표를 하도록 하겠습니다. Я, конечно, тоже занимаюсь графическим дизайном уже преимущественно в диджитал-варианте, но, тем не менее, хотела бы рассказать о принципах своей работы и то, что меня вдохновляло. 옆에 써 있는 것은 한지인데 잘 아실 수 모르겠지만 이제 본질이라는 의미입니다. 본질. 네. Соответственно, истоки моей работы заключаются в следующих понятиях, которые приведу на слайде. 전체적인 큰 내용은 이제 문자로서 그리고 Соответственно, я делаю дизайн через слово, 그리고 동양으로서 через Восток 그리고 포스터로서라는 큰 맥락을 가지고 발표를 и 하도록 через свои 하겠습니다. постеры. 작년에 타이포 잔치라는 행사가 있습니다. 서울역에서 행사하는. В прошлом году в Сеуле прошла похожая на типоманию выставка, посвященная графическому дизайну. 마찬가지로 타이포 매니아처럼 같이 문자를 갖고 많은 디자이너들이 모여서 전시를 하고 행사를 하는 그런 И по такому же 이벤트. принципу это была выставка, куда были приглашены многочисленные дизайнеры, которые выставляли свои типографические работы. 주제는 바로 그 몸과 타이포그래피라는 주제였는데요. И темой этой выставки было человеческое тело. 다들 몸을 이제 피지컬하게 바디로서 생각을 하는데 저는 제가 맡은 큐레이터에서는 생각이라는 것으로 몸이라는 것을 접근했습니다. И многие воспринимают тело именно как физическую оболочку, но в рамках этой тематики можно было найти и собственное видение и его продемонстрировать. 여기 보이는 작가는 오쿠무라 유키마사라는 일본의 70살 먹은 디자이너인데요. Да, в этом зале были выставлены работы японского дизайнера 오쿠무라 유키마사. Окумуру Юкимаса, и вот они перед вами на слайде. 이분이 40년 동안 했던 작업들을 한 방에다가 기록을 해놓은 전시였습니다. В этой комнате были представлены работы, которые сделаны им в течение 40 лет. 컴퓨터가 없었던 시절에도 사진 필름으로 굉장히 큰 그래픽을 만들 수 있는 이런 포지티브 필름도 전시를 했었고요. И даже представлены работы, созданные в то время, когда еще не было возможности сделать диджитал-изображения, и даже вот такие диафильмы и образцы пленки тоже были представлены. 또한 동양이 아니라 네덜란드라든지 지금 보는 작업은
네덜란드의 리차드 니슨이라는 사람도 초청을 해서 본인의 작업의 과정을 보여줬었고요. Свои работы представляли не только дизайнеры с Востока, но и приглашенные дизайнеры из Голландии. 그리고 얼마 전에 왔었던 지안핑해라는 디자이너도 같이 참여를 해주셨습니다. И недавно выступавший здесь дизайнер из Китая Чан Пин Хе, я могу неправильно произнести. Чан Пин Хе, спасибо. 그리고 다양한 디자이너들의 아주 디테일한 작업 과정을 실물로서 볼 수 있는 전시였습니다. Да, и работы были представлены в том числе показывающие многообразие деталей, которые в своих работах используют эти дизайнеры. 그래서 그 서울역이라는 공간, 이 마찬가지로 이런 공간 안에서 굉장히 다양하게 전시를 했었고 많은 사람들이 와주었습니다. 타이포 매니아처럼. И как и на Типоманию, на эту выставку, расположенную на Сеульском, рядом с Сеульским вокзалом, пришло очень много людей и очень много участвовало дизайнеров в таком пространстве. 타이포 잔치는 그렇게 해서 성황리에 마무리가 되었고요. Да, выставка прошла с успехом, вот как видите. 그래서 제가 여기서 이 전시의 큐레이팅을 맡으면서 제가 했었던 그 기획에 대해서 잠깐 말씀드리도록 하겠습니다. Да, я немножко расскажу о самом процессе, как говорят дизайнеры, как происходит их работа. 그래픽 디자이너를 포함한 다양한 크리에이티브하는 사람들은 플랜이라는 것에서부터 파이널 이미지라는 것으로 진행을 하게 됩니다. 작업을. Можно сказать, что каждая работа начинается с определенной задумки и имеет такую форму развития до конечного результата через пробы и опыт. 그 사이에 있는 점들은 과연 그 작업자들이 어떻게 그 다음 단계를 진행할 수 있는 판단을 하게 되는 시점입니다. Соответственно, каждый промежуточный этап — это определенная переходная точка, что-то, что посредством опыта ведет к достижению следующего результата. 이런 포인트에서 우리는 직관이라는 인투이션이라는 것을 얻게 되는데요. Это и можно назвать самим процессом, ходом работы. 그것은 각자의 기억과 경험을 통해서 판단을 하게 됩니다. И, конечно, каждый достигает это посредством собственного жизненного опыта, каких-то воспоминаний. 쌍둥이라고 해도 가족이라고 해도 살아온 환경, 학교, 친구들이 다르기 때문에 똑같은 생각을 할 수 없다라는 얘기입니다. И даже люди, находящиеся в одном обществе, в одной семье, друзья, все равно склад ума и подход будет разный. 도중에 테스팅을 해보기도 하고 На этом изображении можно видеть, как люди методом проб находят нужный вариант. 직접 손으로 스케치도 해보기도 하고 Кто-то предпочитает делать скетчинг, наброски, это тоже этап. 어떠한 우연적인 현상을 나타내기도 합니다. И даже случайное совпадение каких-то эффектов тоже может привести к нужному результату. 이거는 동양과 서양과 상관없이 굉장히 다양한 사람들의 과정이기도 한 거죠. Соответственно, вне зависимости от того, человек с Востока или Запада, процесс этот очевиден в их работе. 지금 보시는 이미지는 모로칸 타일이라는 건데요. И в марокканской мозаике в процессе ее сбора. 여기 보시는 굉장히 아름다운 그래피컬한 패턴은 Да, такой оригинальный узор, созданный многочасовым трудом. 일일이 사람들이 하나씩 돌을 자르고 유약을 발라서 구워서 만들어내는 하나의 프로세스에 의해서 만들어지게 됩니다. Вот этот скрупулезный процесс, когда человек по одному камушку вытесанному выкладывает этот многообразный узор на плите. 동양도 마찬가지입니다. 동양도 어떠한 공예적인 다양한 관점들에 대한 부분을 일일이 손을 통해서 만들어지게 됩니다. И вот этот ручной скрупулезный труд, он проявляется и в работах восточных мастеров. 그 수많은 반복과 경험을 통해 가지고 만들어지게 되는 거죠. Да, соответственно, видно, как процесс вот этот поступательный, скрупулезный проявляется в результате какой-то работы. 우리는 그것을 크래프트, 즉 공예라고 얘기를 합니다. И все это вместе можно обозначить как прикладное искусство. 이분은 저의 스승인 사토 고이치라는 사람입니다. Это мой учитель Сато Коичи. 많이들 아시겠지만 굉장히
동양적인 그리고 본인만의 아이덴티티를 가지고 작업을 하시는 분입니다. Возможно, вы его знаете, знакомы с его работами, он очень яркий представитель восточного дизайна. 굉장히 동양적인 작업을 하시다 보니까 후지산, 일본의 후지산을 그려달라는 의뢰를 굉장히 많이 받았다고 합니다. И как свойственно многим восточным дизайнерам, он был тоже под влиянием образа горы Фудзи, 하지만 일본의 후지산을 그려놓은 작업들은 굉장히 많았고요. но очень многие в изображении горы Фудзияма используют довольно очевидный подход. 굉장히 장난스러우신 분인데 5층 건물에 올라가서 햇볕을 계속 바라봤다고 합니다. Но он решил подойти с другой стороны и немножко так играючи, просто дойдя до места, где хорошо видно гору, он долго смотрел на солнце. 그리고 멀리 있는 후지산을 잠깐 바라보내 눈을 감으면 И потом, переведя взгляд солнца на изображение горы, закрыл глаза 이러한 잔상들을 보여지게 된다고 합니다. и изобразил то, что в итоге увидел своими глазами. 저는 이러한 과정에서 물론 한국 사람이긴 하지만 일본의 사토 고이치라는 분한테 디자인 그래픽을 배웠고요. 지금은 서울에서 조그만 그래픽 디자인 스튜디오를 운영하고 있습니다. Я представитель Кореи, но, получив большое влияние от своего преподавателя, вернувшись из Японии, основал собственную студию именно в Южной Корее. 학교에서 학생들을 가르치기도 하고요. Сейчас я занимаюсь и преподаванием, 그리고 다양한 렉처도 하고 있습니다. да, даю лекции студентам, 그리고 다양한 전시도 하고 있고요. и меня приглашают участвовать в выставках. 제가 학교에서 가리키는 타이포그래피는 굉장히 아카데믹한 기본에 충실한 타이포그래피입니다. И преподаваемая в университетах типографика является, в принципе, можно сказать, академической, классической. 서양의 모던 타이포그래피를 기반으로 한 타이포그래피 방식이기도 하고요. То есть изучают в основном развитую на Западе типографику и подходы к ней. 구글에다가 수염이라는 단어를 쳐봤습니다. Я загуглил бороду в Гугле. 타이포그래피는 즉 그래픽에 있어서 수염 같은 존재라고 생각을 합니다. Мне кажется, что разнообразие в графике можно даже увидеть через это изображение в разных фотографиях. 수염은 신이 주신 가장 아름다운 액세서리라고도 하죠. Некоторые считают, что борода — это вообще самая данная Богом вещь, которая украшает человека. 하지만 이렇게 엉망으로 기르게 되면 수염은 곧 의미가 없어지게 됩니다. Но есть люди, которым она идет, и есть те, кому не очень. 저희 아버지는 80년대에 사우디아라비아에서 건축업을 하셨습니다. Мой отец был архитектором в Эмиратах. 6살 때 제가 6살 때 다른 아이들은 12가지 색 색연필을 갖고 놀았었는데 Когда мне было 6 лет, у ребят вокруг меня были вот такие обычные карандаши цветные. 멀리 떨어진 아버지는 제가 불쌍해서 굉장히 좋은 색연필을 선물해 주곤 하셨습니다. Но мой папа, который работал за границей, привозил мне вот такой набор. 그때부터 굉장히 색에 대해서 관심이 많아졌고요. Поэтому у меня интерес к разнообразию цвета появился с детства. 저의 전공은 원래 산업공학, 즉 인더스트리얼 엔지니어링입니다. И изначально я изучала не дизайн, а промышленную инженерию. 그래서 계산기로 그 대학교 때 시험도 많이 봤었고요. Поэтому во время экзаменов сдавал много дисциплин, связанных с математикой. 이러한 그 다양한 많은 경험과 기억들이 저의 작업을 계속 이어가게 할 수 있었습니다. Поэтому в своей деятельности, на мою деятельность отложили отпечаток именно мое детство и мое образование. 어떠한 평면적인 문자가 아니라 건축가이신 아버지의 영향을 받아서 입체적인 문자에 대해서 관심을 많이 갖게 되었고요. И поскольку мой отец был архитектором, у меня появился большой интерес именно к конструкторскому мышлению. 굉장히 메카닉한 어떤 요소들을 계속 무한반복한 수학적인 개념으로도 작업을 했습니다. К тому, как изобразить предмет именно через его форму, через какие-то материалы, используемые в нем, механизмы. 그리고 다양한 공해라는 어떠한 입체적인 요소를 갖고 문자를 하기도 했었고요.
И, соответственно, какие-то 3D-объекты я пытался изобразить также в 3D-виде, но на плоскости, используя эти их материалы. 지금 보시는 것은 일본의 수세미 타와시라고 하는 것입니다. Это используемая в Японии обычная щетка. 이러한 나무 잎으로 만드는 수세미인데요. Да, она делается из листьев деревьев. 만드는 과정을 보면 잎을 포갠 다음에 돌려서 하나의 긴 막대기를 만들게 됩니다. Вытянутая щетка делается посредством сворачивания частичек листвы в подобие щетки. 이러한 방법적인 프로세스를 똑같이 그래픽 디자인에도 적용을 시켜서 작업을 하곤 합니다. Соответственно, если я делал работу, связанную с этим, то использовал именно вот эти ощущения от материалов, от формы в своей 그리고 работе. 저는 면을 되게 좋아하는데요. Еще мне очень нравится лапша. 어렸을 때 차이니즈 레스토랑에 가서 하얀 밀가루 덩어리를 아저씨들이 치면서 만들어내는 면발이 만들어지는 과정에 굉장히 관심이 많았습니다. До сих пор помню, как в детстве приходил в китайский ресторан и смотрел, как из обычной муки вытягивают, и постепенно рождается такая красивая лапша. 그렇게 만들어진 면발들은 굉장히 메커니즘적으로 보였고요. Этот завораживающий механизм вытянутых лапшинок 그러한 것들이 이러한 작업으로 연결이 되었습니다. тоже нашли выражение в одной из моих работ. 컬러 같은 경우는 중국의 차이니즈의 어떤 컬러를 배색을 가져왔었고요. И я также использовал связанные с Китаем традиционные цвета. 젓가락으로 드러내는 어떤 동양 문화를 넣어보기도 И 하였습니다. получился такой образ вытянутых на палочках. 이곳은 제가 유학을 했었던 키치조지라는 동네인데요. Это район, в котором я жил в Японии. 이 골목을 지나야지만 집에 갈 수 있었습니다. И шел этой дорогой, когда хотел попасть домой. 그러한 기억들이 너무나 오랫동안 기억에 남아서 다양한 그런 향수의 기억의 요소들을 갖고 포스터를 만들기도 했고요. До сих пор в голове всплывает именно этот образ, и в одной из своих работ он тоже нашел отражение. 동양에서는 12가지 동물을 해마다 지정한 그런 그 연이 있습니다. Насколько вы знаете, в лунном календаре есть 12 животных, и каждый год символизирует определенное животное. 그러한 어떠한 뱀이라는 형상을 문자와 연결시켜가지고 그로테스크하지 않게 표현을 하기도 했고요. Один из годов, 2013 был годом змеи, я решил связать образ животного с конкретным годом. 그리고 한국으로 돌아왔습니다. Итак, из Японии я вернулся обратно в Корею. 한국을 돌아오자마자 굉장히 많은 한국의 요소들을 다시 다른 관점으로 보게 되었는데요. И вернувшись в родную страну, я новыми глазами взглянул на привычные корейскому человеку традиционные вещи. 지금 보여지는 것들은 굉장히 한국 사람들이 생각하기에 촌스럽다고 생각하는 요소들입니다. Соответственно, перед вами на слайдах вещи, которые близки каждому корейскому человеку, традиционные. 그러한 것들을 좀 더 모던하고 현대적으로 풀어내면서 문자화하려는 작업들을 많이 했었고요. И я сделал несколько работ, отображающих в более современном виде именно эти близкие каждому человеку вещи. 클라이언트가 없는 저만의 자주 작업이었습니다. Это была не работа по заказу, а просто мое личное самовыражение. 직접 포스터를 만들어서 길거리에서 팔기도 했고요. 8,000원에 Да, и я просто сделала отдельные маленькие 400루블. 예. отдельные постеры и продавал их на улице по 8 тысяч вон 그러한- или 800 рублей. 그러한 행위들을 매년 똑같이 새로운 테마로 작업하고 있습니다. Да, и в следующем году повторил эту работу, но уже в новом исполнении. 보는 의미는 바로 축하해주고 복을 주다라는 굉장히 좋은 의미입니다. 부적 같은. Соответственно, на двух постерах изображены слова поздравления и счастья, и они несут в себе глубокое значение. 클라이언트가 없이 작업을 했지만 이 작업들이 만들어지고 나서 클라이언트가 생기게 되었습니다. И уже после того, как я сделал сам для себя эти работы, потянулись клиенты. 바로 카지노였는데요. 카지노. Да, например, казино. 이유는 뭐냐면 돈을 딴 사람들한테는 축하를 주고 돈을 잃은 사람들한테는 행운을 주는 의미를 갖는다고 카지노가 구입을 해서 벽에다 붙여놓았습니다.
Потому как человек, выигравший деньги, он считается удачливым, и это совпадение смыслов таких счастья, удачи и расположенной рекламы на казино. 역으로 클라이언트가 없는 작업도 어떤 의미를 제대로 담는다면 클라이언트가 생기게 된다는 것을 알았습니다. И тогда я понял, что если ты изображаешь какую-то вещь, которая несет глубокое значение, то клиенты появляются сами собой. 그러던 중 한국의 어느 조그만 석탄 마을에서 의뢰가 들어왔습니다. В Корее есть город с угольным производством в одной из деревень. 석탄 탄광이 없어지게 되고 이제 문화 도시로 발바꿈하는 데 제가 이미지를 만들어 줬으면 좋겠다는 의뢰였습니다. Но в последнее время это производство исчезло, и мне поступил заказ на изображение постера этого обновленного города. 직접 그곳을 찾아가 보았으니 굉장히 산맥이 많은 옛날에 우리 전통화에서 볼 수 있는 그런 곳이었습니다. Для этого проекта я непосредственно поехал в этот город и понял, что местность довольно гористая, и изображение на слайде — это традиционный корейский рисунок. 제 생각에는 이곳을 굉장히 문화 도시처럼 표현을 하는 것이 중요한 게 아니라 석탄이라는 어떠한 모티베이션을 그대로 지키면서 이미지를 만들어 주는 것이 옳다고 생각했습니다. И, соответственно, съездив туда, я понял, что моя работа должна быть как-то связана с углем, но не очевидным образом, но тем не менее отсылать именно к этому прошлому. 그래서 석탄 쪼가리들을 모아서 문자로서 표현을 했고요. Я изобразил это в одном иероглифе, в одном слове. 시장님은 굉장히 화를 냈습니다. Но мэр города очень разозлился, что я выбрал уголь. 하지만 작업이 좋다는 이유로 시티홀에 전시가 되어 소장이 되게 되었고요. Да, но этот постер должен был представлять город и в его обновленном виде. 그 다음 해에 또 다른 의뢰를 받게 되었습니다. 또 같은 의뢰를 받게 되었습니다. Поэтому меня попросили сделать то же самое, но по-другому. 하지만 저는 역시 마찬가지로 석탄이라는 것을 버릴 수가 없었습니다. Поэтому мне пришлось сконцентрироваться именно на угле. 이번에는 석탄을 가지고 부수처럼 그려보자라는 컨셉을 갖고 작업을 시작을 했습니다. Я решил поработать с его формой, если сделать ее в штамповом виде. 석탄 덩어리가 하나의 먹이라고 생각해서 이것이 진행이 된다면 이러한 획을 가질 수 있지 않겠을까라는 생각을 했습니다. Да, если размножить образ изображения угля, то можно поиграть с этой формой. 그리고 옛 선조들이 써놓은 어떠한 잘 쓴 글씨들을 가져왔고요. Я также собрал изображение, название города, написанное в традиционном письменном стиле. 물론 다른 한자기는 하지만 위에 부분을 지워서 제가 컴포지션을 했습니다. Да, но я изменил немного изображение так, чтобы убрать верхнюю часть последнего символа. 그렇게 해서 디지털로 붓을 만드는 것처럼 획을 그었고요. И приступил к диджитал обработке изображения. 그런 식으로 만들어진 것이 이 두 장의 포스터입니다. И на выходе получилось такой постер из двух частей. 시장님이 무서워서 조금 밝은 톤의 핑크를 같이 쓰기도 했습니다. Мэр снова был напуган и попросил добавить яркие элементы. 그러면서 계속 한국의 여러 부분을 표현해달라는 일이 들어오기 시작했고요. И с тех пор я начал тесно взаимодействовать с традиционными корейскими элементами. 이런 산맥이 많은 아름다운 어떤 풍경들을 Например, 문자도로서 표현을 했습니다. Например, такая карта высот, совмещенная с традиционными мотивами. 이러한 현상들은 굉장히 옛날 전통화에서 가져올 수 있는 방법이었고요. И это был способ соединения современного и исторического искусства воедино. 저는 카톨릭 신자입니다. 스테파노. Я по вероисповеданию католик, 하지만 불교 문화를 굉장히 좋아합니다. но мне очень нравится буддизм как религия. 한국의 현대미술관에서 전시 포스터를 만들어 달라는 의뢰가 들어왔었고요. И я делал постер, связанный именно с этой тематикой. 하지만 이 엄청난 그림을 제가 그렇게 다르게 각색해서 만드는 것은 불가능했습니다. Но я хотела использовать как-то неочевидно эту работу, и тем не менее использовать ее в своей. 하지만 여기 있는 컬러들을 한 300개 정도를 스와칭했고요. Здесь представлено порядка 300 цветов, и я выбрал только несколько из них. 그래서 만들어진 작업이 전혀 다른 형태이지만 같은 컬러로서 만들어진 작업으로 불교의 어떤 느낌을 바로 전달할 수 있었습니다. Поэтому мой образ буддизма был связан только с несколькими цветами, которые заиграли по-другому в моей работе. 저는 항상 작업을 하기 전에 스케치하기 전에 색을 먼저 정해놓고 작업을 합니다.
Да, и часто в своих работах я начинаю именно с подбора цветовой гаммы, выбора подходящих цветов в зависимости от темы. 그 이유는 스케치를 하다 보면 스케치는 블랙 앤 화이트로만 진행이 되는데 컬러에 대한 부분을 전혀 놓치게 돼 버리기 때문이죠. Потому что, как правило, если люди начинают со скетчинга, то он выглядит черно-белым, и про цвета порой можно и забыть. 마찬가지로 프랑스에서 의뢰가 들어왔을 때도 이러한 어떤 반복적인 메커니즘적인 부분들을 한국의 어떤 전통 부분을 차용해서 작업을 하기도 하고요. Поэтому, когда я был приглашен поучаствовать в выставке во Франции, я использовал похожий подход для создания постера с использованием традиционных корейских элементов. 형태가 똑같지는 않지만 어떤 그런 거에 대한 프로세스가 같게끔 작업을 하곤 합니다. То есть форма заимствована была та же самая, традиционная, но ее использование было в совершенно новом варианте. 이런 식으로 프랑스에서 전시가 되기도 했었고요. И в таком виде это было представлено во Франции. 이분은 여러분들 다 잘 아시겠지만 얀 치올트라는 타이포그래퍼입니다. Да, возможно, это всем вам хорошо известный графический дизайнер 얀 치올트. Спасибо 네. большое. 이 얀치올트라는 하나의 그 카탈로그를 만드는데 그 안에 그래픽을 만들어 달라는 의뢰였습니다. Да, у меня был один из созданных им каталогов, посвященных дизайну. 얀치올트는 굉장히 뉴 모던 타이포그래피를 하는 사람이고 저하고는 스타일이 굉장히 달랐습니다. И его модернистский подход к типографике очень отличался от моего собственного. 하지만 저는 저의 방식으로 얀치올트를 표현을 했었습니다. Но я хотел отдать ему дань уважения и выразить его в своей работе по-своему. 보시면 그냥 단지 블렌딩을 쓴 어떠한 효과로만 보일 수 있는데요. Да, и, 이펙트를 준 어떤 이미지라고 볼 수 있는데요. соответственно, можно видеть его воздействие на меня в этой работе. 사실은 이 안에 얀치올트의 그리드 시스템이 들어가 있습니다. В этом постере использована разработанная им система направляющих линий. 네. 그래서 이런 식으로 책의 안에서 전시가 되어 있었고요. И это изображение было использовано в выпущенной книге. 다음은 저는 일러스트레이터를 굉장히 많이 사용하고 좋아하는데요. 그것은 제가 사진가가 아니고 사진을 잘 못 찍기 때문인 이유도 있습니다. В основном в своей работе я использую иллюстратор, в том числе и потому, что во множестве работ использую фотографии. 그래서 가끔은 새로운 프로그램을 이용해서 작업을 하곤 합니다. Но иногда я использую и новые программы. 또는 저는 입체 작업을 많이 하는데요. 절대 3D 프로그램은 사용하지 않습니다. Я очень люблю работать с объемными формами, с 3D-изображениями, но не использую 3D-программы для этого. 간단한 이유인데요. 입체 프로그램을 써서 입체를 만든다는 것 자체가 재미없는 생각인 것 같습니다. Но это просто неинтересно делать 3D, используя 3D-программу. 하지만 어떤 프로그램을 써서 만들 수 있는 재미는 어떠한 스케치를 한다는 것이 아니라 우연을 찾는다는 것입니다. Да, мне больше нравится находить какой-то результат не в процессе такого, в процессе случайного нахождения интересных форм. 어떨 때는 스케치를 하는 것보다 더 우연을 몇 단계의 그 프로세스를 통해서 제가 원하는 이미지를 찾는 것이 더 시간이 오래 걸릴 때도 있습니다. Но, конечно, это занимает больше времени, потому что именно в процессе скетчинга, проб и ошибок я достигаю необходимого мне результата. 하지만 이 안에서도 무언가 조각해내는 어떠한 느낌을 찾으려고 절대 프로그램 냄새가 아닌 크래프트적인 관점에서 작업을 임하곤 합니다. Поэтому вот этот построенный собственноручно образ объемного объекта — это совсем новый эффект, нежели созданный в программе обычно. 이분은 세종대왕이라는 사람인데요. Это король Сэджон, южнокорейский. 바로 한글을 만든 왕입니다. Человек, который создал азбуку Хангыль. 한글은 1446년에 배포가 되었고요. Да, это произошло в 15 веке. 그 전까지는 한국 사람들은 언어가 없는 민족이었습니다. И до этого у нас не было собственного языка. 중국의 언어를 빌려서 썼던 민족인데요. Мы использовали заимствованный у китайцев язык. 그러한 백성들을 너무 불쌍하게 여긴 왕이 한글이란 것을 제작하게 했습니다. И нашелся король, который нас пожалел. 한글은 너무나 간단합니다. 역사상 가장 젊은 서체이고요. И, конечно, в мире это самый молодой язык. 그 갖고 있는 의미는 동양적 철학을 담고 있습니다. И он несет понятное восточному человеку
понятную человеку историю образования. 여기 있는 동그라미는 하늘을 뜻하고요. Так, точка используется в качестве изображения неба. 가운데 획은 사람을 뜻합니다. Прямая линия — человек. 그리고 가로로 뻗어 있는 것은 바로 이 바닥을 땅을 뜻하는데요. Горизонтальная линия — это земля, по которой он идет. 그러한 것이 굉장히 많은 바리에이션을 통해 가지고 한글이라는 언어를 만들게 됩니다. И, соответственно, азбука хангыль сложена из многочисленных вариаций этих сочетаний. 굉장히 과학적이면서도 이유가 있는 그리고 되게 심플한 언어인 거죠. Эта азбука очень логичная и простая, практически по-научному созданная. 이런 언어를 가지고 저는 굉장히 다양한 작업을 하고 있습니다. И я создал несколько работ, связанных с этой темой. 마찬가지로 점선 면을 만들어내는 어떤 톱이라는 것을 이용해서 문자화하기도 하고요. Да, так, ассоциация, как буквы будто выпиленные со временем, я использовал этот образ в своей работе. 굉장히 저는 동양적이라고 생각을 하지만 러시아 분들은 굉장히 말레비치를 생각할 수 있을 것 같습니다. Я руководствовался своим восточным мышлением, но оказалось, что знакомого русским Малевича многие узнали в моих работах. 그래서 이런 식으로 세 가지 합쳐져서 하나의 단어를 만들게 되고요. Соответственно, эти три постера вместе изображают буквами слово «пила». 또한 한국의 전통 유산에 대해서도 관심이 되게 많습니다. Также большой интерес у меня вызывают предметы культурного наследия. 이거는 신라 시대라는 굉장히 옛날에 왕들이 썼던 왕관인데요. Это корона, принадлежащая в древнее время одному из правителей. 그러한 왕관들의 오노버트를 활용해서 어떤 언어를 만들어내곤 합니다. 문자를 만들어내곤 합니다. И, соответственно, использовав символ, обозначающий короля, я использовал образ этой короны для создания этого постера. 지금 보는 언어는 왕이라는 글자입니다. Да, и таким образом символизируемое здесь слово «король». 한글이 아니라 한자이고요. Но это не хангыль, это уже иероглиф китайский. 마찬가지로 그런 화려했던 어떤 오너먼트를 활용한 문자를 작업했습니다. 왼쪽은 화려하다라는 의미고요. 오른쪽은 부유하다라는 의미입니다. Соответственно, используя похожий подход, слева я сделала работу, символизирующую слово «роскошный», а справа «величественный». 그러면서 그런 것들이 문화 상품에도 적용이 돼서 상품화되곤 합니다. И были произведены обычные предметы сувенирной продукции с нанесением этих изображений. 그래픽 디자이너들은 조금 아쉬운 게 포스터를 디자인을 하면 전시가 끝나면 그 포스터는 없어지게 되죠. Самое обидное же для дизайнера, что заканчивается выставка, постеры снимают. 하지만 이런 문화 상품 굿즈에 내 그래픽을 넣어놓으면 굉장히 오랫동안 사람들하고 만날 수가 있게 됩니다. А моя графика живет в предметах, созданных с ее использованием, и таким образом сохраняется на долгое время. 그러면서 다양한 한국의 어떤 이미지들을 만들어내곤 합니다. Были и такие работы, связанные с традиционными корейскими местами. 굉장히 짧은 시간이 아닌 조금은 복잡하게 꾸준히 해야 되는 작업일 수도 있습니다. Но бывают работы не только отнимающие мало времени, но и созданные скрупулезной работой. 또는 형태가 있는 어떠한 형상이 있는 것이 아니라 춤과 같은 무형에 대한 유산도 작업을 한 적이 있는데요. Но культурное наследие — это не только предметы, но и какие-то культурные обряды, в том числе танец. 한삼이라고 하는 그 댄스를 한국 전통 춤을 출 때 필요한 어떤 도구에 대한 부분을 바람과 같이 표현을 하기도 했었습니다. На этом постере был использован элемент традиционного корейского танца, рукав, с помощью которого движение и образуется. 한국에는 두 번의 명절이 있는데요. 2 раза в год проводится в Корее очень важный праздник. 새해하고 그다음에 추수감사절 같은 느낌입니다. Новый год и праздник урожая осенний. 그때마다 조상들에게 이러한 상을 차려놓고 절을 하게 되는데요. И есть обряд поклонения предкам для их поминания. 문자로서 어떤 한국적인 이미지를 가끔 만들긴 하지만 가끔은 일러스트레이션적인 요소로서 모던하게 어떠한 한국적 이미지를 만들어내곤 합니다. Иногда для изображения культурных ценностей я не использую слова, а достаточно визуального изображения понятных всем вещей. 굉장히 이거는 절대 직선과 모서리가 없는 원만을 이용해서 만든 작업이고요. Соответственно, в этой работе не использовался текст, а только округлые очертания используемых в обряде фруктов. 굉장히 속살이 리얼합니다. Да, это историческая ценность.
그리고 지금 보시는 거는 굉장히 제가 해외 친구들이나 해외 작가들한테 보여주는 작업인데요. Эту работу я часто показываю своим иностранным друзьям и коллегам. 한국이라는 것을 명확하게 드러내주는 이미지입니다. Это изображение, по моему мнению, отображает саму сущность Кореи. 한국 사람들은 러시아 사람들과 마찬가지로 굉장히 정이 많고 가정적입니다. Для корейцев, так же, как и для русских, очень важны привязанности и связи в жизни. 돈이 없는 학생들이거나 아니면 멀리서 온 손님들에게 밥을 한가득 퍼주는 게 바로 그 사랑한다는 의미일 수도 있겠는데요. Даже то, как учитель может покормить своего ученика, который живет на стипендию или совсем без денег, даже это отношение. 너무 담다 보니 이렇게 밥풀이 흐르기도 합니다. Такая широта души, полная чаша, из которой этот рис 하지만 бывает. 이것은 지저분한 것이 아니라 바로 그 정이라는 것을 나타내게 되는 거죠. Соответственно, этот постер изображает не еду, а именно человеческое отношение. 그러면서 또 다른 어떤 전통적인 계속 한국의 요소들을 작업하곤 했습니다. 이거는 그 혈자리, 침을 놓는 자리인데요. Да, есть и традиционная восточная медицина, которую я тоже изобразил в работе, показав точки акупунктуры. 혈자리를 굉장히 디지털적인 요소로서 오너먼트화시켰습니다. Да, был скрупулезный диджитал труд по отображению каждой из позиций точек. 저는 작업을 할 때 굉장히 오랜 시간이 걸리는 편이기는 하는데요. 가끔은 대충 막 하고 싶을 때도 있습니다. Как видите, я люблю уделять большое внимание своим работам, но иногда на это просто нет времени. 학교 가기 싫은 어린아이처럼 계속 낙서를 하기도 하는데요. Иногда я просто как младшеклассник сижу и рисую подобные скетчи. 그런 것들이 어떨 때는 작업으로 연결되기도 합니다. Ну и это может стать хорошей работой. 굉장히 짧은 시간 안에 만들어진 작업이고요. Эта работа действительно заняла совсем немного времени. 어떤 출판사에서 뉴 포스터라는 테마로 작업을 의뢰가 들어왔었습니다. У меня была работа, связанная с новым видением постера. 포스터라는 것은 프랑스의 조그만 아이들이 벽에다가 포스터를 붙이면서 그 어원이 발생이 되었는데요. Изначально постер — это нечто, что является печатной продукцией и располагается на стене. 저한테는 지금의 포스터는 바로 이 아이폰에서 보여진 이 빨간 노티스 포스팅인 것 같습니다. Но для меня постер связан с такой ассоциацией, как постинг в интернете, в приложениях, вот эти красные точки, которые возникают. 아침에 자고 일어나면 이 숫자들이 많으면 많을수록 마음이 굉장히 불안해지고 긴장됩니다. И чем больше этих постов, этих назойливых точек, тем неспокойнее на душе. 클라이언트들이 뭔가 일을 바꾸진 않을까 혹은 또 다른 요구를 하지 않을까 그런 것에 굉장히 긴장하게 됩니다. И, соответственно, мне сказали, почему бы не использовать это в своей работе, изобразить это на своем постере. 그런 것들이 어떠한 유전자적으로 모여지게 되면서 뉴 포스터라는 지금의 포스터를 바로 나타낼 수 있을 것 같습니다. Соответственно, мой новый постер использовал эти элементы в своем составе. 계속 전통적인 예전의 전통이 아니라 근대의 이야기도 다루고는 하는데요. 한국에. Были и работы, связанные с историческими моментами в моей стране. 이곳은 70년대에 물고문을 받았던 건물입니다. В 70-е годы это было здание полиции, где допрашивали перебежчиков. 스위스의 벨포맷이라는 그래픽 단체가 있는데요. И была, 벨트포맷. да, и была швейцарская выставка, посвященная этому месту. 그들과 함께 투어리즘 포스터를 만든 적이 있습니다. Поэтому я делал постеры для этой выставки в том числе. 스위스는 굉장히 알프스 등으로 유명한 투어리즘 포스터가 많죠. Швейцария для меня знаменита именно туристическими постерами. 하지만 저는 역으로 블랙 투어리즘을 그려내고 싶었습니다. Но я хотела отобразить черную сторону туризма. 이런 5층에 물고문실이 바로 5층에 있는데요. 그것을 검정 물로 표현을 하기도 하고요. Да, моя работа располагалась на 5-м этаже этого же здания. 그리고 맥주를 굉장히 좋아합니다. Если продолжить, я человек, который любит пиво. 그래서 맥주에 관련된 포스터도 가끔 만들게 하고요. Иногда бывают и такие работы, связанные с вещами, которые я люблю. 그리고 다양한 어떠한 자연의 요소들을 이미지화시키는 것도 굉장히 좋아합니다. Я люблю изображать работы просто под вдохновением их внешнего вида, формы. 그리고 이것은 조선 시대에 아까 세종대왕 그 시대의 문자도라는 것입니다.
Это работы, изображения, сделанные в эпоху того же короля Сэджона, который я недавно показывал. 예전의 회화라고 보기는 어렵고요. 굉장히 일본의 우키요에 같은 그 자체가 바로 그래픽 디자인입니다. Для тех времен это была очень сложная работа, именно это считалось дизайном. 이러한 요소들과 그 다음에 동양에서는 용, 그 다음에 호랑이, 거북이, 그 다음에 새 이 네 가지가 동서남북을 표시하곤 합니다. На Востоке изображение четырех сторон света символизируется определенными животными. Это тигр, дракон, птица и черепаха. 그래서 한국에서는 호랑이를 서쪽의 의미를 두고 있습니다. Западную сторону изображает тигр. 하지만 굉장히 동양적인 어떤 동물이죠. Но мне кажется, это скорее восточное животное. 그러한 문자도를 다시 재해석한 제가 원하는 기원하는 어떤 문자와 그런 것을 섞어서 이번 타이포매니아의 이스트 웨스트 포스트의 이미지를 만들어 보았습니다. И услышав об объявленной теме типомании, я совместил изображение визуальное тигра, символизирующего 어슬렁 Запад. 걸어오는 호랑이들이 마치 동양인지 서양에서 온 건지 동양에서 온 건지 알 수 없는 굉장히 큰 힘을 주고 있습니다. Да, и в моей работе сильно чувствуется восточный стиль изображения животного, которое символизирует Запад. 그리고 아쉽게도 저는 다음 주에 돌아가지만 다음 주부터 러시아 월드컵이 시작되는 걸로 알고 있습니다. К сожалению, здесь меня уже не будет на следующей неделе, но я знаю, что у вас начинается кубок по футболу. 스위스 친구 중에 한 명이 축구를 굉장히 좋아하는 친구가 있는데요. Среди моих швейцарских друзей есть один, который очень увлекается футболом. 그 친구가 16강 대진표를 갖다가 그래픽 디자이너들이 각각 포스터를 한번 만들어 보자라는 재미있는 제안을 했었습니다. И он предложил мне и другим друзьям сделать постер, как раз посвященный этой тематике. 여기 주소에 들어가 보면 그 내용이 있고요. Да, это внизу подпись названия этого ивента. 저는 한국이 들어있는 팀을 원하기 싶어서 빨리 초이스를 하려고 했습니다만 한국 팀이 다 나가버렸습니다. Да, но в момент, когда проходила жеребьевка, корейская команда как-то оказалась на задворках. 하지만 저는 러시아에 지금 와 있기 때문에 러시아에 갈 거고 해서 러시아를 응원하기 위해서 러시아 팀을 뽑았습니다. Но раз уж я здесь, я в России, я решил, что я поддержу Россию в этом моменте. 그리고 어렸을 때 봤던 만화를 기억하게 됐고요. И во время работы я подумал о таком образе футбола. 그래서 러시아와 우루과이전의 16강전 포스터를 만들었습니다. И сделал поддерживающий Россию постер на футбольную тематику. 러시아가 이기기를 꼭 응원하겠습니다. Я бы очень хотел, чтобы вы победили. 지금 보는 이미지들은 제가 가리키는 학생들의 작품인데요. Это результат работ моих студентов. 그들은 저와 같이 마찬가지로 문자를 갖고 놀고 가끔은 재밌게 놉니다. Так же, как и я, они совмещают текст и графическое изображение в процессе работы. 신경을 표현하기도 하고 Например, изображение сердца, кровеносной системы. 어떤 사람과의 관계의 울타리도 표현하고 펜스. Какие-то обостренные отношения между людьми. 이 학생 같은 경우는 굉장히 재밌는 친구인데 여러분 일러스트레이터가 어도비 프로그램이 아닌 그림판을 가지고 작업을 한 포스터입니다. Эту работу сделал ученик не с использованием графического редактора, а просто нарисовав его. 대만에서 온 친구들도 있었고요. Были работы студентов из Тайваня. 저는 전체적으로 문자와 형태에 대해서 굉장히 많은 관심을 갖고 있습니다. Соответственно, я приверженец использования текста и изображения в работах. 그리고 문자와 형태가 합쳐지는 것을 그래픽으로 표현하려고 노력을 하고 있고요. И мое самовыражение происходит из единения этих объектов. 저는 칸딘스키처럼 굉장히 추상적인 작업을 잘 하지 못합니다. Как и Кандинский, я не могу делать какие-то абстрактные работы. 무언가의 대상을 굉장히 재미나게 표현하려고 노력을 합니다. 대상, 오브젝트를 재밌게 표현하려고 합니다. Да, соответственно, мне нужно изображать какую-то суть объекта. 지금 보시는 것은 수렵이라는 해외의 어떤 회화 작품입니다. На этой картине изображен процесс охоты. 서양 민족들은 동물이 어디 있는지 쏴 죽여서 먹고 입는 것이 바로 그들의 생활 패턴인데요. И мне кажется, это такой западный образ жизни, связанный именно с охотой издревле.
반대로 동양은 쌀이라는 문화, 농업 문화를 갖고 있습니다. Но люди на Востоке издревле жили фермерским трудом. 쌀이라는 것은 뿌리면서 물을 제때 주고 바람도 중요한 요소가 되고 정확한 때에 수확을 해야 됩니다. Трудоемкий процесс, когда ты что-то сажаешь, воздействие явлений природы, очень долгий процесс. 그런 면에서 굉장히 공예적 요소와 닮았다고 생각을 하고 있는데요. Поэтому мне кажется, что изначально в этом кроется различие между западным и восточным. 지금 시대에 중요한 거는 동양이 이렇다, 서양이 이렇다가 아니라 그것이 얼마큼 재미나게 합쳐지면서 새로운 문화를 만들어내냐인 것 같습니다. Но мне кажется, нам нужно отойти от того, что разделять восточный тип культуры и западный тип культуры, и просто пытаться делать то, что подчеркнет культуру, которую ты хочешь. 2년 전에 돌아가신 아까 말씀드린 사토 고이치 디자이너는 이런 얘기를 했습니다. И недавно упомянутый мой учитель сказал такие слова. 그래픽 디자인은 수학하고 철학과 같이 역사가 길지 않고 굉장히 짧은 학문입니다. В отличие от таких наук, как философия или математика, дизайн в истории занимает пока еще не такое долгое время. 그렇기 때문에 기술만 좋은 것이 아니라 생각과 기술의 아주 좋은 밸런스가 필요합니다. Поэтому помимо технической стороны стоит уделять внимание именно образу мышления конкретному. 저는 그러한 부분을 갖고 계속 한국적인 요소를 갖고 여러분들과 만나도록 노력하겠습니다. Поэтому до сих пор я работал именно отражая эту свою часть южнокорейской культуры и в итоге встретился с вами. 그리고 한국의 아름다움을 꾸준히 표현하려고 노력하도록 하겠습니다. Я бы хотел показывать красоту своей страны людям вокруг. 언제든지 한국에 놀러 오시고요. 꼭 오시면 저한테 연락을 주십시오. Свяжитесь со мной, если вы вдруг хотите приехать. 감사합니다. Спасибо большое.